Мої вітання усім глядачам в ефірі програма «Позиція». І сьогодні в нашій студії екс-віце-прем'єр-міністр України, заступник голови депутатської фракції Опозиційний блок Олександр Вілкул. Пане Олександре, я вас вітаю. Здравствуйте. Останній тиждень був дуже показовим для громадян. Опозиційний блок майже спільно з партіями більшості голосував за низку ключових рішень. І з чим ви пов'язуєте таку синхронну роботу? Чи почали до вас дослухатися? Мы несколько раз проголосовали, так же, как и голосуют другие фракции парламента, в тех вопросах, по которым мы считали ну, необходимым это сделать. Первое – это голосование за изменение границ двух Донецкой, районов. Это Луганская область? Да. Нет, не, там была Луганская область, там был Попаснянский район и Славяно-Сербский район. Это мы сделали для того, чтобы… Была возможность у жителей хотя бы нескольких населенных пунктов начать получать пенсии и социальные пособия. Но на самом деле, это даже на 1% не решает той проблемы, которая есть на Донбассе, там, где сейчас больше 4 миллионов человек мирных людей стали заложниками конфликта, они получают пенсии и заработные платы. Оппозиционный блок. Еще в ноябре месяце, когда было принято это античеловеческое решение не платить мирным людям пенсии социальное пособие, подал обращение в Конституционный суд. Конституционный суд, к сожалению, пока два месяца блокирует и даже не назначил дату рассмотрения этого решения. На сегодня есть решение админ суда, к да, но а скажите про него. Значит, но были параллельные подачи в суд со стороны пенсионеров города Донецка, Донецкой области, в другие суды, других инстанций. Мы не скрываем, что мы оказывали им юридическую поддержку. Вот вчера принял решение окружной административный суд города Киева по иску одинокой донецкой пенсионерки Нины Ивановой, которым было отменено те пункты постановления Кабинета министров, которые блокируют пенсии и социальные выплаты. Теперь в соответствии с этим решением суда правительство обязано выплатить все, что было необходимо пенсии людям пособие инвалидам пособие матерям с детьми начинается начиная что суд, на начиная... лише не лыше окремой громадянки. нет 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 это были отменены те пункты постановы кабинета министров которыми заблокированы выплаты всем 4 миллионам и теперь правительство должно будет заплатить с ноября месяца, если это решение вступит в законную силу. Потому что у власти еще остается возможность надавить на высший административный суд, подать апелляцию, надавить на высший административный суд и отменить это решение. И сейчас будет очень хорошим тестом. Мы хотим все-таки жить в единой стране. Или власть, наверное, это только говорит, но реально этого не хочет. Потому что как мы еще по-другому можем вернуть нормальное к себе отношение, І лояльне жителей Донбасу, если ну ми ніх не думаємо. Якщо люди там не просто не живуть, а, а виживають практично. Людям просто кушать нечего. З приводу мешканців Донбасу. У мене ще багато є запитань до вас, але хотілося б, ще, ще з приводу голосування за генерального прокурора майже в повному складі опозиційний блок підтримав. Чим Віктор Шокін переконав вашу фракцію. По генеральному прокурору все дуже просто прийшов професіональний чоловік на засідання фракції і зложив свою програму роботи. Кроме того, что очень радует, у него есть паспорт Украины, он гражданин Украины. Сегодня власть, для того, чтобы снять, наверное, себя ответственность, чаще назначают уже иностранцев. Вы на разные... сомневаетесь в профессиональности на разные... тех министров, которые были э, Нет. в минулому иностранцам? Нет, я глубоко, я глубоко сомневаюсь. Когда министр экономики Абрамович заявляет, что падение гривны – это хорошо для экономики Украины, потому что тут все скупят инвесторы и с дешевой себестоимостью и им будет выгодно здесь заниматься бизнесом, там, экспортировать и так далее, то это все-таки, наверное, антинародное заявление. Что за счет обнищания народа тут все будет дешево скуплено. Потому сомневаюсь. Так вот насчет Шокина, Очень радует, что власть все-таки начала понимать, что э, непрофессиональное, но политически ну, красивое назначение это все-таки путь в никуда. И назначать тех, кто громче кричит, выше прыгает, это все-таки нехорошо для страны, они работать не умеют. Если, люди, если власть хочет назначать профессиональные кадры, то мы будем поддерживать. Профессионалы, они есть профессионалы. Чи высылал оппозиционный блок какие-то вымоги до генерального прокурора? Что он должен сделать, чтобы мы почули результаты? да нет, конечно. Я профессионально, я генерального прокурора, вновь назначенного Шокина, видел впервые в жизни, когда он пришел на заседание фракции. Уверен, что практически все, наверное, народные депутаты также. Он профессионал. Зрозуміло, ви є політичною силою, яка найбільшої підтримки отримала саме на сході України. Тобто, сьогодні оці ці мільйони мирних мешканців, про яких ви говорите, є переважно вашими виборцями і вони сьогодні страждають. Як часто ви буваєте у тій зоні, де є протистояння? Ну, якщо говорити лічно про мене, то починаючи з мая місяця, ми першими зробили фонд Українська перспектива, який на сьогодні вже поставив в зону конфлікту. Це лагеря біженців, це больниці. Больше 450 тонн медикаментов и продуктов питания там, города, начиная от э, Славянская, Краматорска и заканчивая счастьем, ну, я, как... я лично бываю раз в месяц. Вот на прошлой неделе, сразу после обстрела, был в Мариуполе э, с несколькими тоже своими коллегами, народными депутатами. Мы уточнили ситуацию. Первое, привезли груз гуманитарной помощи около э, медикаментов больше, чем на 200 тысяч гривен, в том числе дорогостоящие антибиотики. А также после того, как уехали, организовали поставку туда строительных материалов, которые необходимы для восстановления. Например, могу сказать, что с Кривого Рога больше 2000 метров квадратных было стекла поставлено, рубероид и так далее. Там идет большая системная работа. Окрім вот таких материальных речей, с чем звертаются до вас ваши выборцы из исхода? Эти вопросы очень много. Начиная от того, что просто кушать нечего, заканчивая тем, что люди практически там заблокированы. То есть 10 дней дается вот, по решением этой власти на получение пропуска в зону а то и в зоны. Той. А скажите, а как можно находясь на той стороне? получить пропуск у украинских властей, 10 дней ждать и так далее. Там огромное количество колоссальных проблем, в том числе организационных. Кроме этого, есть большие вопросы и эвакуации людей оттуда. Это вопрос касается и детей, это вопрос касается и людей тяжелобольных, которым необходимы специфические операции, которые там сделаны просто не могут, потому что работа больниц, школы, садиков тоже заблокирована. Это тоже не финансируется сегодня из бюджета Украины. Переходя до питання не только державы, а вообще и масштабу. масштаба, что вы отвечаете людям, а мы знаем, что такие люди на Сходе есть, которые выступают за создание Донецкой и Республіки. народной республики? Украина должна быть единой. И она может быть только единой. То никакой другой позиции быть не может. И очень важно для того, чтобы так и было, это все-таки вернуть доверие и вернуть лояльность тех 4 миллионов людей, которые сегодня находятся там. И в том числе по этой причине мы так боремся и будем бороться за возобновление выплат пенсии, чтобы живущие там украинцы понимали, что мы украинцы, о них думаем и о них заботимся. Чем можно их переконать, чтобы відновитися от від автономии? Чи вы все-таки еще что певную автономию можно надать? Люди, регионам? люди хотят мира, Люди хотят мира и, статус, и на а... той стороне, и на этой стороне. Люди везде хотят мира, хотят одного. И вы знаете, вот та первая информация, которая сейчас уже есть у минских договоренностей, Як вы значит, мы к ней относимся с очень большой надеждой. Это то, за что оппозиционный блок полгода боролся. То есть сегодня уже и лидеры европейских стран... И наш президент Петр Алексеевич Порошенко уже открытым текстом говорит, что военное решение этого конфликта невозможно. Возможно только решение дипломатическим путем. Это то, за что мы полгода боремся. Чи правда та информация, что... Та информация, которая сегодня есть о договоренности о прекращении огня, об обмене пленными всех на всех, это то, за что мы боремся. Поэтому мы воспринимаем это с очень большой надеждой. Чи правда ли, что оппозиционный блок мал певный определенный э, план мирного врагуливания ситуации и как... Э, заявляли и вы, зокрема, что он певным чином співпадает с башенем Европы в решении этого конфликта. Конечно, оппозиционный блок за это борется полгода. Что это за банк? более Рахнуйте того, значит, Более того, мы несколько недель назад вышли с четким планом из 11 пунктов. Ключевые пункты это, это остановка военных действий, отвод техники, это обмен пленными по принципу всех на всех. Это введение миротворческого контингента. Мы предлагали голубые каски. Насколько я знаю, голубые каски ⁇ это войска ООН. Для того, чтобы разграничить. Насколько я знаю, сейчас там идут разговоры о том, что это будет делать ОБСЕ. Какая разница, кто это будет делать, это должна делать какая-то третья сторона, для того, чтобы было разграничение и контроль границы. Но все-таки говорят, что переговоры были очень сложными, и любые домовленности ⁇ это определенные поступки. На что сегодня может идти центральная влада украинской? Мы, к сожалению, не знаем, на чем эти переговоры закончились. Мы имеем только первые сигналы. То есть еще никто не видел подписанного документа. Когда будет подписан документ, тогда уже можно ну, более детально его анализировать. Я считаю, что в любом случае худой мир лучше доброй ссоры. Должны Не повинні перестати приходити граби. Домой. І синов'я, браття, мужья повинні повернутися домой. Цього миру, певно, хоче, що кожна людина в Україні. Але що далі? Що після цього? Як співіснувати з цими територіями, які захоплені? От ваше бачення. Тобто, має бути чітка договореність, яким образом. В общем-то, происходит, скажем, реинтеграция, да, такое слово, в общем-то, оно иностранное. Да, но реинтеграция, это, наверное, воз возвращение, если Цех территорий да, Если да, если перевести на русский язык. Ну, конечно, это должно произойти через местные выборы на этих территориях, которые пройдут по украинским законам. Люди выберут того, кого они хотят, чтобы он их представлял. И соответственно он уже будет работать в единой Украине. Не так давно оппозиционный блок. Должны ли быть. Должна ли быть глубокая децентрализация? должна 100%. Причем это надо не только для Донбасса, но и для Галычины, и для Днепропетровска, и для Одессы, для всех регионов страны. Это единственный путь глубокая децентрализация. Я в этом уверен. Но федерализация и децентрализация это совсем меньше речи. Федерализация подразумевает, что субъект федерации наделен некими там, атрибутами государства. Например, там, возможность ведения внешнеполитической деятельности. Нет, этого не должно быть. А, то, а вопросов, которые касаются местного самоуправления, вопросов, которые касаются там, максимальной бюджетной автономии, для того, чтобы были стимулы зарабатывать деньги, конечно, это должно быть. Не так давно оппозиционный блок выступал за инициативу звернения Верховной Рады до Державной Думы Российской Федерации. Чи остается актуальным это питание? И, и с чем звертаться? Оппозиционный блок выступал немножко с другой инициативой. Он выступал с инициативой создать межпарламентскую рабочую группу с привлечением депутатов Европарламента, Государственной Думы Российской Федерации, то есть всех сторон, которые хоть как-нибудь могут повлиять на решение этого конфликта. Это, в общем-то, то, что можно сделать в рамках парламентской вертикали. Мы сегодня видим, что минские договоренности достигнуты в том же формате, но в президентской вертикали были президенты тех стран, всех тех стран, парламентариев в которых предлагал собрать оппозиционный блок. Конечно. То есть любые договоренности, которые будут достигнуты, в любом случае невозможно в одном документе описать ну, все детали. Поэтому наша инициатива продолжает оставаться актуальной. Кроме этого, я уверен, что должен действовать постоянно действующий определенный орган, где будут люди с полномочиями от президентов всех стран, которые будут решать каждый день проблемы. Каждый день проблемы там, с военными, с беженцами, с больницами, там, со школами и так далее. Нельзя там, в десяти пунктах заложить э, все те проблемы, все те вызовы, которые станут... Перед нами казати, well, казати, казати що... протокол будет. буде. Тобто має бути постоянно робоча група. Все вона, вона будет знаходитися в Мінській, в Варшаві або в Києві. Там повинні бути люди з повномочами, які кожен день решают текущие вопросы. З іншої сторони, лунають ініціативи. Я маю на увазі депутатський корпус, який говорить про те, що необхідно вводити санкції, економічні санкції проти російського бізнесу в Україні, як ви сприймаєте такі заяви. Ми хочемо мир або війну? Це мы хотим мир агрессию. или войну? Один вопрос. Если мы хотим мир, ну, то давайте отойдем от э, всякой риторики, которая ведет к войне. Тем более, это не более чем пиар-риторика определенных там, фракций, депутатов, которая, как они считают, им повысит рейтинг среди определенной части избирателей. Это все несерьезно. Нам нужен мир. Что касается выдания миротворческого континента, про який ви сказали, і зокрема це не перша ваша заява. Чому це рішення принимается і як воно взагалі на практиці впроваджується? Знаете, та первая інформація, яка є в Минске, говорить о том, что будут некие структуры, которые позволят разграничить стороны конфликта, обе и так далее. Давайте посмотрим, до какого формата договорились и потом можно будет более детально это прокомментировать. Что к экономической ситуации в стране, вы, э, как бывший вице-премьер-министр Украины, как спостерегаете за политикой уряда в этом направлении? А у нас есть экономическая политика правительства. Ну, То, что происходит, прокомментируйте, почему ну, оно так ну, знаете, госпожа Гонтарева не соврала, когда сказала, что курс будет 25. Э, он уже 28, он уже 28. Выйдите на улицу, посмотрите, какой курс. Некоторые отрасли производства упали более чем на 20%. То есть у нас э, катастрофа э, практическая в экономике. И я не знаю, кто этим вопросом занимается в правительстве. Там, по-моему, нет людей, которые хоть что-нибудь понимают. То есть теоретически по распределению должностей этим должен заниматься министр экономики. Но я сомневаюсь в профессионализме этого человека. Думаю, что это было назначение иностранца так в угоду политической конъюнктуре, для того, чтобы там, на пару недель получить интерес, политические дивиденды. Это все несерьезно. Сьогодні політикою, производством повинні займатися професіонали. Сьогодні, зокрема, ви підтримуєте, ініціюєте підтримку Южмашу в Дніпропетровську. Розкажіть про це. Україна одна із семи космічних держав. І її В общем-то космическая вся программа базируется на заводе Южмаш в городе Днепропетровске. На этом заводе работало в советские годы более чем 60 тысяч человек. Сегодня осталось 10 тысяч человек, но тем не менее завод работал. Завод работал, у завода были пуски, завод сотрудничал как там, с Россией в рамках там, проекта Днепр, так с Бразилией в рамках проекта Алькантара, там, с Америкой в рамках проекта, еще си, сегодня видно, проекта Силанч и так далее. То есть завод работал. На сегодняшний момент люди уже начиная с июля месяца, не получают заработную плату. Долги больше 80 миллионов. Сейчас их разогнали практически в отпуска э, до 3 марта. Увольняются уникальные кадры. Останавливаются предприятия-смежники. Студенты, которые ну, всю жизнь мечтали о космосе, не будут знать, куда прийти на работу. Это разрушение целой отрасли. Это разрушение именно отрасли будущего. Я инициировал создание депутатской комиссии для того, чтобы, первое, понять, в чем причина этого банкротства? Не является ли оно искусственным? Для того, чтобы порезать завод на лом, заработать, и там ценная земля в центре Днепропетровска. И разработать четкие законы о поддержке космической отрасли. Этот опыт, это и европейский опыт, и украинский, в том числе с финансированием, в том числе с льготами. Это серьезный вопрос, которым я занимался и буду заниматься. И я надеюсь, что здравый смысл все-таки возобладает и у депутатов от провластных фракций. И мы это решим. Я так, разумею, что это к разумеюще цепит приемство втраты для Украины. Могу сказать, что оно уже почти втрачено. Ну, надеюсь, что есть еще механизмы его спасения. Кстати, вот классический пример. Алексеев. Герой Украины Алексеев был руководителем космического агентства. Его выгнали под люстрацию. Тоже мне нашли главного сподвижника Януковича. Человек космической отрасли занимается последние 50 лет своей жизни. Выгнали под тему люстрации. Но убрали директора Южмаша Щеголя. И что? Завод стоит 8 месяцев. Зрозуміло, що ви є ініціатором Вы инициатором створения еще од... одной, одной депутатской комиссии по подиям в Одессе. Что происходит там и есть є какие-то результаты расследования по этим справах? Прошел уже почти год, там 9 месяцев, если быть точным. Не названы ни исполнители этого жуткого сожжения людей, ни заказчики. То есть не сделано ничего. Поэтому я вместе с народным депутатом Скориком, он из Одессы, инициировал создание комиссии. И я думаю, что украинскому обществу очень интересно будет услышать ответы. Кто все-таки стоит за этой ужасающей трагедией, когда людей заживо спалили. Нового генпрокурора это не а не ответит он на эти вопросы? Мы будем надеяться. Но депутатська комісія, я думаю, могла б оказати большое содействие. Ну, і на завершення нашої розмови, ваше ставлення до звернення, можливого звернення до Сполучених Штатів Америки, якщо в Мінську все ж таки відбудеться певне певне досягнення якогось компромісу. Чи варто нам звертатися до сполучених штатів про як найшвидше надання зброї Україні? Я не звернення, но можу сказати, що ми як опозиційний блок, я лично не будемо підтримувати ніякі заявлення, які направлені на? эскалацию военного конфликта. Мы за мир, и это наша последовательная позиция. И мы видим, что сегодня это говорят лидеры ведущих мировых государств. Вы знаете, полгода назад, когда все кричали вокруг про войну, политики, они думали, что это сильная для них политическая позиция. А думали, что мир слабая. Мы так никогда не думали. Мы считали, что мир сильная позиция, потому что от него все выиграют, а от войны все проиграют. И сегодня мы видим, что эту же позицию занимают лидеры ведущих мировых государств, Президент Украины говорит, что он президент мира. В этом вопросе мы его поддерживаем. Да и весь народ Украины хочет мира. Но все-таки оборон... обороноздатность страны мая стать приоритетом на майбутне? Да, конечно. У нас должна быть сильная профессиональная армия. А не гоняться военкомам по подъездам и по заводам за призывниками, чтобы ребят забирать от станка. І відправляти на війну вони просто не обучені, вони не можуть діяти. У нас должна бути сильна професіональна армія. Я вам дякую за цю розмову. Спасибо. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України від фракції опозиційного блоку Олександр Вілкол. Залишайтеся із парламентським і далі.